Приехали в Ладу, Сатурн 2. Мы приехали раньше примерно на минут 50. Смотрим, примут, не примут. Если сейчас не примут, раньше пойдем в магазин посидим. Если примут, то отлично будет. Ну, вообще отлично. Раньше уедем, раньше приедем. Оп. Короче, вот это тоже я вообще не замечал, пока не сказали. Ага. То есть эта краска стерта, получается, ну где-то тут что ли, короче. Это вот первое. Потом второе. Что, сразу говорить? Да. Второе. Пробежимся сейчас с инженером, что посмотрим. Второе, короче, вот у меня тут постоянно там что-то брякает. И об стекло бьется, я еду. Вот брякает, смотрите. Не-не-не, здесь. Я прям камерой проверял. Антон, можешь спуститься? Так, короче, вот на замену приехал. Вот это открывается, а пассажирская даже не щелкает. То есть открыться открывается, но не закрывается. Ребят, царапины, которые на стекле, пошлем на завод, посмотрим, что ответят. То есть гарантийно, не гарантийно это. Честно, сам не знаю от чего, поэтому тут ничего не утверждаю. Вот этот датчик, вот, что он держится, да? Нет, он приклеен. Приклеенный. Да. Блин, а что тогда брякает там? Да нет. Нет, крепко Он держится. крепко держится, да. Ну-ка, если по нему вот так легонечко. Да нет, никакого звука. Блин, хрен знает, реально. Видимо, реально кожух об что-нибудь пойдет. Ну ладно, понятно тогда. Сейчас посмотрю, пропадет, не пропадет. А этой штукой можно прошивку, да, уже посмотреть? Ну, двигатель имеется, да. Полностью информацию. А вот люди, которые прошивались, потом приезжают вам по гарантии обратно, сбрасывают прошивку. Вы можете увидеть у них, да. То, что они, то есть у них оболочка какая-то остается все равно, да? Да. Этот остается вот этот именно что залазит. Угу. Ну то есть какая-то история, память здесь есть, получается. Да, вот так вот, ребята, знаете. Расход топлива, это сколько всего сожгла она, получается? 3791, неплохо. Общая работа двигателя. Угу. Да ладно, до обкатки пишет 132 минуты. Хотя я там ездил как пенсионер до 3000, по-моему. Решение максимальной скорости какой-то. Ну, там свой какой-то. Ну, я понял. Угу. Вот это главное, да, получается, для завода в случае гарантии с двигателем. Оно вот одно, вот это. Другое, паспорт. Здесь тоже высвечивается. То есть разное. Ну, то есть у меня раз нет, то чисто получается, да? Ну, у меня ничего здесь не менялось. Угу, спасибо. Ребят, 1500 проехали. Замеряем масло. Лада Ультра. Правда, машина минут 10 всего постояла. Блин, тут горячо все, капец. Я не знаю, что тут видно было. Масло все прозрачное. Половина уровня.
Да ладно. То есть 500 грамм за 1000 примерно сожрала. Ну, за 1300-500 грамм сожрала. Тебе полный, что ли, за Полный заливали. Все-таки жрет эта красавица. Вот едет хорошо, но жрет. Ну ладно. Что-нибудь нас жрет. Как бы и не жрет хорошо, и жрет хорошо. Тут свои будут темы. В общем, ребят, посетили мы Сатурн. Капот закройся. Сейчас включим кондиционер. Вот Сатурн, Челябинск, тракт 7/2. Ну, вы уже поняли, да, у меня обращение по стеклу было, почему оно расцарапано было. Ну, реально я сам не знаю почему, поэтому докапываться тут не буду. Посмотрим, что завод ответит. Значит, по лакокраске, то, что я показывал, отошлем на завод, посмотрим, что они ответят. Значит, по кнопкам кнопки сделали, вот они щелкают, но новые кнопочки по гарантии. Ну и значит, вы сами тоже видели. Вот эту штуку разбирали. Короче, все там приклеено, ничего не отклеилось, как вот на канале наши цены. Поэтому случай не мой оказался, но что-то брякает. Ну, сейчас вот поедем после разборки, может это прекратилось, конечно. Что, я не могу завестись, я на передаче стою. Ну и по лакокраске, я думаю, это у многих, да, такая проблема. У кого она есть, пишите в комментариях, давайте посмотрим масштабность этого действия и посмотрим, что нам завод ответит. Дальше уже, исходя из этого, будем действовать. Если они откажут, будем претензию составлять, потому что я считаю, что виноват, ну не знаю, виновата бригада, которая там на заводе работала и сделала криво дверь, грубо говоря, да, или еще что-то криво, что она начала криво закрываться, и вот как бы, это же получается с рождения износ идет. И при том почему-то у всех именно той двери. Вот непонятно почему. Посмотрим, попробуем подобиваться через претензию. Притом Ярд Рэй уже подключился к этой теме. Ну, он по своей теме, конечно же. У него там есть тоже ролик свой. Ну, интересно. В общем, следите за новостями, подписывайтесь на канал. Ну и всем спасибо, кто смотрел. Мы поехали обратно. Блин, жара, капец. Хотя машина, смотри, только выехала, показывает 25 градусов. На самом деле там 30, все 30. Все, мы домой. Чтобы вы не начинали там сейчас войну в комментариях, что машина горячая, 10 минут всего прошло, как она проехала, погода 35 градусов. Я все-таки, завтра, короче, машина остынет. И с утра на холодную вот реально машину я еще раз замерю. Возможно, будет уровень больше, не исключаю. Но посмотрим. Заливали мне полный. А проехал я 1500, потому что мне там делали ТО на 500, 900, так, на 59, 950. Ну, короче, вот в районе 1500 проехал. Все. Всем добра и бобра. Друзья, как обещал, 11 июля 2020 года. Забирая масло, машина простояла ровно ночь. Вчера, напомню, на горячую было полуровня. Ну, как видим, то есть не сильная разница, также полуровня. И да, ребята, послесловие. Я сменил снова дворники. Как вы знаете, недавно я Миду ставил, заказывали с Алиэкспресс. В общем, оказалась полная ерунда. Не будем ругаться, материться, но мне прям хотелось материться в последнее время, когда я с ней ездил после Алтая. Еще и в Алтае это началось. То есть они пожили всего месяц. И вот этот вот дворник, который здесь, с водительской стороны, он уже сильно скрипел. Прям вот сильно, даже в сильный дождь было невыносимо. В общем, я плюнул на всю эту тему. Там с Алиэкспресс вообще ничего не хочу пока заказывать. Какое-то качество там пошло плохое. Купил я дворники за 380 АСП. Пока полная тишина. Посмотрим, насколько хватит. Если их будет хватать хорошо, так я готов их покупать, блин. Хоть 4 раза в сезон выходит, все равно нормально. Чем покупать, блин, за 1000 с лишним, и потом через месяц они скрипят. Вот так. Ссылку на плохие дворники Миду, которые я не советую, которые мне заскрипели и плохо очищать стали, в описании под видео. Проехали 60 где-то километров, в общем, по кочкам, не по кочкам и так далее. В общем, из этого места тишина. Все-таки похоже, вот то, что разобрали и собрали, это и помогло. А что было, фиг знает, там все на защелках и на таких рельсах металлических. Ну, надеюсь, не застучит. На салазках. Ну, на салазках, да. Все. Теперь точно конец. Угу.